а мой папа обрадовался, потому что он вырос в ГУЛАГе, понимаете? Вот это, это система. за войну коммунисты За что мой дед сидел в ГУЛАГе? Значит, сидел за чтобы что нужно Вашу Паш, семью туда и, пас, за... да, Вы как не Что вы за свою жизнь А потому что за этой а жизнь да, нельзя купить что ничего. А 80 да, лет да, пробыли да, рабами раб. и не, стой, не Я работал, я заработал деньги там. А тут меня Не могу, рублей у вас. Как вас носит? Вы знаете, носит. И носить будет, и моих хлопок носить будет. Ничего не, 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 не будет. Осталось землю человек. продать и будьте рабами полностью. Опоздали вы все, что, все спорить, уже вопрос решенный. Все вопрос решили. Чего спорить? Мир дранили. Поставить другой красивый памятник, а через сто лет потом тот памятник вот будем жить. Чтобы все это проанализировать. Земля носит. Вот понимаете, без советской власти, но весь мир бы загнулся. Весь мир живет, Америка живет, Европа живет. А ты в Европе была хоть, нет? Живут. Вот все на немецких машинах.

очень правильно, потому что э, все-таки наша страна движется в Европу и Ленин, памятник Ленина это пережитки э, коммунизма, Советского Союза то есть главный идол и его по-любому необходимо снимать, убирать то есть по закону, по декоммунизации чем они лучше тогда валили церкви теперь валят памятники я считаю, в это время Такое время неспокойное. Нужно заниматься совсем другим. А это еще бы постояло. Я считаю, что это единственное место может быть в мире, где ему место стоят. Вот уже Дипрогэз, это его идея. Гоэл план. Это его план. Им подписаны, им раскручены. И И раскрученный. Дипрогресс дал. То бишь снимут фигуру. Но память о плене.